Остаемся, короче, зимовать в Абхазии, походу. Вот. Нам тут жильем повезло. Сейчас покажу, вот в какой домик будем заезжать. Тоже ремонт здесь сделать надо. Такой дворик здесь. Ладно, давайте зайдем. Оч. Все на щеколочку. Разруха. Там шифер. Там ванная была, там туалет, даже банька. Ну, короче, тут все в поддержанном состоянии, конечно. Чутка тут приложить усилий, сделать порядок. Харе Кришна. Вот в этой комнате, короче, надо марафет навести. Кровать вынесем, палатку поставим. Вот Господь Кришна нас приветствует здесь. Что за год-то даже уже выцвело, даже 90-й год календарь. Короче, это будет комната. Опять, наверное, палатку воткнем сюда. Здесь у нас прихожая. Здесь такая комната, думаю, здесь кухню можно сделать. Стол я уже перенес в другую комнату. Бах. Вид какой с окна, смотрите. Просто вообще замечательный. Поля, горы. Ну, там заснеженные горы, не знаю, видно, не видно, сейчас камера будет. Вот самые дальние горы. Ну, там заснеженная гора. Вот такого скорпиона поймали. На окошке был.